Восточном Казахстане проводится работа по выявлению неучтенных лесов, которые не входят в состав лесных учреждений. Это вот территория лесных учреждений, значит, 13 лесных учреждений на территории области. Но кроме тех лесов, которые находятся в составе лесных учреждений, имеются леса, которые не являются государственным лесным фондом, неучтенные, ну, фактически бесхозные. Существование этих лесов значит, зависит от многих факторов. Здесь нет государственной лесной охраны, они не принадлежат лесному хозяйству, поэтому постоянно допускаются незаконные рубки леса в этих насаждениях, степные пожары, лесные пожары и распространение вредителей и болезней леса. Для того, чтобы увеличить покрытую лесом площадь, территорию, значит, необходимо эти леса передать в состав Государственного лесного фонда. На протяжении уже последних ряда лет заинтересованными органами по поручению, можно сказать, Комитета лесного хозяйства и животного мира при финансировании содействии ПРООН Акимата Восточно-Казахстанской области проводится работа по инвентаризации неучтенных лесов Восточно-Казахстанской области. Первая часть участков подготовлены, проинвентаризированы, составлены лесные карты на данные участки, определены запасы, сколько этих породы, площади этих участков. Проводится работа по передаче данных лесов в состав лесного фонда. Создана земельная комиссия при Акимате области. Все эти участки, которые были проинвентаризированы, будут на земельной комиссии рассмотрены, будет определена возможность их передачи в состав лесных учреждений. И, соответственно, потом будет подготовлено постановление Акимата о включении данных лесов в состав учреждений лесного хозяйства. По результатам инвентаризации выявлены огромные площади этих лесов в размере 67 тысяч гектар. Это фактически площадь одного лесного учреждения. Для ориентирования и согласно действующих инструкций составлены планы лесонасаждений по этим выявленным участкам. То есть это специализированная лесная карта, раскрашенная по породам. Здесь даже видно, что в пределах 100 с лишним гектар посадок сосновых лесных культур, значит, старших возрастов, ему уже 60 лет, находятся вне территории Гослесфонда и, значит, не обеспечиваются лесной охраной и там не ведется лесное хозяйство. Кроме того, составлено таксационное описание, то есть по каждому вот этому отдельному участку имеется описание его площадь, запас леса, состав и хозяйственное назначение, что здесь нужно производить. Мы сейчас находимся в село Верхуба Шимонахинского района Восточно-Казахстанской области. Здесь расположен Верхубинский лесхоз. Площадь лесхоза составляет 106 877 гектаров. В нем расположено 3 лесничества: Большереченское, Центральное, Зимихинское. Вся вот эта площадь, которую я назвал, она охвачена охраной. Лесхоз осуществляет здесь охрану, воспроизводство лесов, патрулирование проводит. Вместе с тем здесь очень много находится неучтенных лесов. Мелкие колочные леса, они расположены в пойме реки Уба, в горах, где-то на землях крестьянских хозяйств находятся. На них нету охраны никакой. То есть идут там самовольные порубы частенько, особенно где-то вблизи населенных пунктов. Когда они пройдут инвентаризацию, вот эти леса, на них в первую очередь будут проведены лесоустроительные работы, то есть где-то пройдут санитарная уборка захламленности, где-то определится класс этих лесов, то есть это будут или водоохранные леса, или полипочвозащитные леса. И в соответствии с категорией земли на этих участках будут разработаны хозмероприятия. Вот, пожалуйста, вот эти площади. Все, вот их видно прекрасно. Здесь. Это только одно место сейчас показываем. Здесь где-то гектаров 20, здесь около 10 гектаров. Пойма реки Уба идет, она как бы и в Гослесфонд не относится, и к собственникам не относится. И есть написано река Уба, да и все.
А леса вот эти никто и не учитывает, и хозяйственную деятельность никто на них не ведет. Хотя это леса, запретные леса по берегам рек, водоемов, озер, водохранилищ. Это КГУ Молубинское лесное хозяйство. Карта перед вами лесонасаждения, получается, план лесонасаждения Волчхинского лесничества. Общая территория здесь получается 20 029 гектар. Из них внутри, как видите, белые пятна, однерочка в кругляшке. Это раньше был подхоз СЦК. Им принадлежали эти земли. Здесь для разведения у них был скот. Так и остались они. На сегодняшний день они, получается, эти земли у нас входят в госземзапас. Мы ее охраняем, конечно, но факт в том, что у нас нет на карте вообще этого насаждения, какое здесь что произрастает. Нам это неудобно для работы. Да, вот сейчас нам специалисты привезли новую карту, именно вот этих неучтенных земель. Прям удобно здесь все сделано, уже это все протаксировано. Потому что нам даже, даже возникновение на этих территориях пожара нам будет сложно будет уже все равно здесь. И с бензином, с тем же самым, с дистопливом, ну, обеспечивать вот это, потому что это получается как и наша, и не наша территория. Видите, а здесь, когда будет полностью лесничество, 100%, все, мы уже ни на кого не будем перепираться, мы будем полностью нести ответственность и охрану за эту территорию. В советское время, во время продовольственной программы, огромные площади Гослесфонда были переданы подсобным сельским хозяйствам для ведения животноводства, полеводства и сельскохозяйственной деятельности. После развала подсобных сельских хозяйств эти леса, эти территории остались бесхозными. То есть создалась чересполосица. Лесная охрана зачастую, ей тяжело ориентироваться, значит, на этих участках, потому что на карте нечетко видно границы выделов и участков. Значит, в ходе инвентаризации все неучтенные леса были выявлены с использованием космосъемки, и по координатам установлены границы этих лесов, и произведена их полностью инвентаризация. Такая же работа проведена и в других лесничествах. Всего по лесному учреждению выявлено более 9 000 гектар покрытых лесом земель, которые бесхозные, которые не находятся в ведении лесного хозяйства. Да, вот мы сейчас находимся на территории, которая неучтенные леса. Вот здесь вот у нас с левой и с правой стороны получается осина, но эта осина, она уже поспела, ее нужно вырубать. Для чего нужно вырубать? Не только для производства, но и чтобы здесь произошло заново лес, чтобы рос, его нужно спилить. Осина дает поросль. Ее когда спиливаешь, она дает поросль, и идет лесовосстановление само по себе, ее вырастает. Если сейчас эту землю не переоформят, этот леса не перевести в Гослесфонд, здесь не произвести рубки, просто идет естественный отпад. После этого возобновление леса не произойдет. Если не заняться, я думаю, что через 5, самое большое 10 лет здесь произойдет сильный отпад, начнет отпадывать. Ну, какие помоложе будут жить, а основному это... Вы уже видите, что уже на данный момент, вот наклоненная уже отжила она свою, получается. С правой стороны видите, что уже ломает. Но ветра у нас. А здесь просто вырастет молодой лес, буквально растет осина очень быстро. Она за 1 год может поросль уже достигать 1 метра. Мы ничего здесь, никакие хозмероприятия вообще производить не можем. Здесь, на территории Павлодарской области, в 3 лесных учреждениях более 6 000 гектар вот этого неучтенных лесов. В целях наведения порядка в охране лесов, вот этих неучтенных, по линии программы Организации Объединенных Наций проведена работа по инвентаризации этих лесов. В настоящее время материалы готовы,
созданы акты выбора участков, и теперь дело, получается, за областным акиматом. Должна быть создана комиссия акимата под председательством замакима области. И после этого принимается постановление акимата о передаче их в состав гослесфонда. Тем самым мы увеличим покрытую лесом площадь не только Павлодарской области, но и в целом Казахстана. У нас все неучтенные леса, то ли или это на островах, либо это затапливаемая часть поймы реки Иртыш, где в последующем на краткосрочной аренде для сенокошения предоставляется акиматами районов для крестьянских и фермерских хозяйств. Всегда в основном на пойме реки Иртыш пожары происходят в основном от переходов стихных пожаров на землях акимат, как раз таки на землях сельско-фермерских и крестьянских хозяйств. Оттуда возгорание проходит, и к нам он заходит большим фронтом. А вот эти как раз таки неучтенные леса расположены на либо прилегающие к этим, либо между нашими и ихними территориями, либо в пределах границ этих участков. То есть, когда он проходит, он весь прогорает, получается. И никто, основная сила мы бросаем свои, чтобы уберечь наши территории. Но после этого, когда мы приходим к расчету, к нашим, получается, лесам, такой же лес, такой же возраст, такая же порода и значимость такая же, да, место произрастания практически одинаковое, но здесь есть ущерб понесенный, допустим, если к нам перейдет, а с этой стороны, где не учтенный, там никакого учета нету, сколько отмирает, сколько там рубки надо проводить соответствующие после пожаров, допустим. Мы работаем уже по этим неучтенным лесам с 2020 года. Вот 4 года мы мелкими шагами, но вперед идем. Я рад, что с прошлого года уже опять пристальное внимание уже и все равно эту работу дорабатывают, выделяют деньги, ПРООН поддержал инициативу вот эту полностью. Ну, мы уже с прошлого, последние 2-3 года уже честно работаем с ПРООН. Могу сказать, что ПРООН также на нашей территории высаживал в прошлом году по проекту 20 гектаров на нашей территории. При этом для ухода данных работ нам был спонсорский подарен к нам трактор МТЗ-82, после чего с Владимиром Анатольевичем и в целом с работниками проекта вместе отрабатывали, выезжали фактически возраст, полноту определять, запас в целом определять. Мы вместе всю эту работу проделали. Для чего? Чтобы в последующем эти участки, которые сейчас на сегодняшний день, грубо говоря, так висят на воздухе, ни у акимата нет, ни у кого нету, поставить на наш баланс, чтобы мы в последующем их охраняли.